Припинок. Ташкентський. Наступний припинок. Чижовка-Арена. Наступный припынок – Чижовка-Арена. Осторожно, двери зачиняются. Поважание пассажиров. Уступайте место для сидения пассажирам с детьми, дошкольникам, взрослым, тяжелым мужчинам, инвалидам и пожилым людям. Припинок. Чижовка-Арена. Наступний припинок – зоопарк. Наступний припинок – зоопарк. Осторожно, двери зачиняются. Припинок – зоопарк. Наступний припинок – машина будівників. Наступний припинок – машина будівників. Осторожно, двери зачиняются. Поважание пассажиров. Как избежать падения подчас поездки у городским пассажирским транспорте, тримайтеся за поручень.
Припинок. Машина будівников. Наступний припинок Шишкіна. Наступний припинок Шишкіна. Осторожно, двери зачиняются. Дитячая больница номер 4. Наступный припинок дитячая больница номер 4. Осторожно, двери зачиняются. Державные предприятия «Минскран» проводят набор грузовых автобусов водителей троллейбуса и автобуса за кошт сроков предприятия старейших прав товарищ. Для удержания уходится заработная плата и средней барьеры 3000 рублей. Ежегодно дается интернет. Телефоны для доверия 8029 850 2405. Плюс 375 17 219 86 04. Припинок дитячая больница номер 4. Наступний припинок Сурикова. Наступний припинок Сурикова. Осторожно, двери зачиняются. Уважаемые пассажиры, при выходе с транспортного столбу не забывайте свои речи. Повідомляйте про речі, які знаходяться у салоні без нагляду водителів, а також по телефону 102.
Припинок Сурикова. Наступний припинок Куляшов. Наступный припынок Куляшов. Осторожно, двери зачиняются. Поважание пассажиров. При подходе к транспортных сходах сжимайте заплечник и перевозите руками. Если это вас поможет, да? Ты открыл свои вещи, и опять тебя через раз, и Припинок Куляшов. Наступний припинок станція метро Партизанської. все.
Наступний припинок – станция метро Партизанская. Осторожно, двери зачиняются. Державное предприятие «Минтранс» запрашивает на постоянную працу водителей автобусов и троллейбусов. Телефоны для доверия. Плюс 375 17 219 86 73 плюс 375 17 219 86 06. Припинок. Станція метро Партизанська. Наступний припинок – Вознецова. Наступний припинок – Вознецова. Осторожно, двери зачиняются. Припинок – Вознецова. Наступний припинок – Партизанський проспект. Наступний припинок – Партизанский проспект. Осторожно, двери зачиняются. Припинок – Партизанський проспект. Наступний припинок – стадіон «Трактор».
Наступний припинок – стадион «Трактор». Осторожно, двери зачиняются. Побажания пассажиров. Уступайте место для сидения пассажирам с детьми дошкольного возрасту, тяжелым шаршилам, инвалидам и пожилым людям. Стадион «Трактор». Наступний припинок – Валчасово. Наступний припинок – Валчасово. Осторожно, двери зачиняются. Припинок – Валчасово. Наступний припинок – Круглая площадь. Наступный припынок – Круглая площадь. Осторожно, двери зачиняются. Побажання пасажирів. Как последует падение подчас поездки у городским пассажирским транспорте, тримайтеся за поручень.
Припинок. Рухає ложка. Наступний припинок. Радіальний. Наступный припынок – радиальная. Осторожно, двери зачиняются. Припинок радіальний. Наступний припинок – Запорожська ложка. Наступный припынок – Запорожская ложка. Осторожно, двери зачиняются. Державные предприятия и муниципалитет проводят набор на курсы по подготовке руководителей управления музейного корпуса законченного предприятия, устарившего на заводкование. Для улучшения комплекса заработной платы советом поддержки тысяч рублей. Ежегодно остается 1 доллар. Телефон для доверия 8 029 850 26 05 плюс 375 17 200
Станція Ложка. Наступний припинок Столетове. Наступний припинок Столетове. Осторожно, двери зачиняются. Уважаемые пассажиры, прибывайте с транспортного средства, не забывайте свои вещи. Поведомляйте про вещи, если находитесь в салоне автомобиля. Припинок Столетове. Наступний припинок Мінська. Да? Наступний припинок Менделеева. Осторожно, двери зачиняются. Уважаемые пассажиры, при уходе у транспортных средств сдымайте заплечник и перевозьте их в руках. Припинок Менделеева. Наступний припинок Ботанічне. Наступний припинок Ботанічне. Осторожно, двери зачиняются. Державное предприятие Минстранс запрашивает на постоянную працу водителя автобусов и троллейбусов. Телефонный предоверь. Плюс 375 17 219 86 71. Плюс 375 17 219 86 04. Академічне. Наступний припинок академічне. Осторожно, двери зачиняются.
Припинок академічний. Наступний припинок станція метро Академія наук. Наступний припинок станція метро Академія наук. Осторожно, двери зачиняются. Припинок станція метро Академія наук. Наступний припинок Петруся Бровки. Наступний припинок Петруся Бровки. Осторожно, двери зачиняются. Положение пассажиров. Уступайте место для сидения пассажирам с детьми дошкольного взрослого, тяжелым женщинам, инвалидам и пожилым людям.
Матуся Бровки. Наступний припинок дом меблів. Наступний припинок дом меблів. Осторожно, двери зачиняются. Припинок дом меблів. Наступний припинок Комаровський ринок. Наступный припынок Комаровский рынок. Осторожно, двери зачиняются. Поважание пассажиров. Как последуют падения подчас поездки у городским пассажирским транспорте, тримайтеся за поручень.